Всем привет! В сегодняшнем видеообзоре я хочу с вами поделиться процессом, как обтянуть сердце бархатом диаметром 12 сантиметров. Заготовка сердца из пенопласта, обтягивать ее я буду красным бархатом. Надеюсь, видеообзор будет для вас интересным и полезным. Приятного просмотра! Бархат я вырезала вот по такому шаблону. Все шаблоны я делаю сама из обычного картона. Если вам нужен будет такой шаблон, я могу его отправить вам по электронной почте. Размеры шаблона сердца в длину 14 сантиметров по средней линии, в ширину по верхней линии 16,5 и по нижней линии 13 сантиметров. Также середина каждой из половинок в длину 13 сантиметров. Теперь из инструментов понадобится канцелярский нож для того, чтобы подготовить заготовку для обтягивания бархатом. Напоминаю, что сильный надрез по пенопласту делать не нужно, так как впоследствии при обтяжке бархатом этот разрез еще увеличится. Если сейчас вы сделаете его слишком глубоким, то ваша заготовка может просто разломаться напополам. Поэтому делаем все аккуратно и никуда не спешим. Заготовка готова. Бархат я уже тоже вырезала по шаблону сразу на две стороны сердца. Отвечу сразу на вопрос, чем я обвожу шаблоны по бархату. Для всех цветов бархата я использую обычный черный маркер. Для черного бархата я использую либо белый карандаш, либо белый мелок. И далее для работы мне понадобится моя любимая отвертка. Вы же берете тот инструмент, с которым вам удобно работать. Заготовку кладу на ровную поверхность и сверху накладываю бархат. Смотрю, чтобы сверху вырез сердца соответствовал с вырезом на бархате. Также проверяю низ сердца и начинаю обтяжку. Бархат на середине сердца я придерживаю, чтобы он никуда не съехал. И обтягивать сердце я начинаю снизу, чтобы бархат зафиксировался в этой части заготовки. И легкими движениями руки низ сердца обтянут, и теперь можно переходить к вырезу сердца. Еще раз проверяю, совпадает ли вырез на бархате с вырезом на сердце, и фиксирую бархат в этой части заготовки. На складки, которые образуются при обтяжке в этой части, сейчас обращать внимание не нужно, так как потом при обтяжке боковин сердца почти все складки разгладятся. Вырез сердца почти обтянут, и теперь можно переходить к боковинам. Каждую из боковин я начинаю обтягивать середины, а затем уже иду либо влево, либо вправо. Так бархат распределяется равномерно по заготовке, и вы его не перетягиваете. И, кстати, из пенопластовых заготовок сердца легче всего обтягиваются. Буквально пару минут это занимает, и ваша заготовка полностью готова. И хотела вам еще напомнить по поводу прямой трансляции. Во вкладке «Сообщество» вы можете проголосовать, кто еще не проголосовал. Там мы вместе выбираем дату и время проведения. И на данный момент лидирует дата 28 января и время 17:00 местное. И возвращаемся к нашему сердцу. Одна половина уже почти обтянута. Теперь осталось расправить складки, которые образовались в вырезе сердца. Большая часть из них разгладилась, и осталось пару штук. Теперь аккуратно отверткой я отодвигаю бархат в стороны, и складки разглаживаются. И точно таким же способом я буду обтягивать бархатом вторую половину сердца. Сердце кладу на ровную поверхность, накрываю сверху бархатом и начинаю обтяжку снизу сердца. Затем перехожу к вырезу сердца и в самом конце обтягиваю боковины сердца. Кстати, сердца любых диаметров, особенно обтянутые красным бархатом, можно использовать не только как елочные игрушки, но и как подарок ко Дню Святого Валентина. Его также можно украсить стразами, закрыть красивой тесьмой шов, добавить крючок и потом тоже вешать его на елку в качестве елочной игрушки. Напишите, пожалуйста, в комментариях, празднуете ли вы День Святого Валентина, дарите ли друг другу подарки, или никак не готовитесь к этому празднику и в принципе не считаете этот день за праздник. Буду рада вашей обратной связи. Ну что же, сердце готово, заняло это буквально пару минут. Сердца смотрятся красиво в любом бархате, но именно ко Дню Святого Валентина сердце в красном бархате смотрится
смотрится символично. Сердце получилось очень красивое и яркое. Еще, мне кажется, такой диаметр сердца идеально подходит в качестве единичного подарка. Смотрится такое сердце очень объемно, а после добавления декора будет смотреться еще и шикарно. И на сегодня это все. Я очень надеюсь, что видеообзор вам понравился и был интересен. Для этого сердца я уже придумала декор и, конечно, процессом декорирования я поделюсь с вами, но уже в следующем видео. И еще у меня на канале есть видеообзор, как обтянуть сердце диаметром 10 сантиметров. Если вам интересно, видеообзор можно посмотреть по ссылке вверху. Если у вас остались еще какие-либо вопросы, пишите, я с удовольствием на них отвечу. До встречи на канале. Всем пока!